Послушайте, что говорит Родриго Дутерре, президент Филиппин, который находится на 4-м месте по смертности от ковида в мире. Без прививки не смейте выходить на улицу. Разносчиков вируса верну обратно домой. И пусть там помирают. Мне все равно. По сообщению ТАСС, президент Филиппин Дутерре заявлял, что ищет подходящий закон, который позволит сажать в тюрьму нарушителей карантина, а в случае заражения других людей обвинить их ни много ни мало в убийстве. Это я вам привел, пожалуй, самый экзотический пример борьбы с пандемией в мире. Как говорится, почувствуйте разницу. А что у нас? У нас просто поразительная ситуация. Вместе с ростом смертности в России растет и уровень агрессии яростных антиваксеров. После каждой программы я получаю огромное количество сообщений, где меня проклинают до 5-го колена, пишут всякие гадости. Вот одно из таких анонимных сообщений. Еще не самое мерзкое. Некто Булат пишет в комментариях под видео с моим участием: «Мы сохраняем стиль автора». Правильно воркует этот ублюдок. Чем больше будут путинаиды, будут пугать ковидом, тем больше людей побегут зомбироваться чипом. И так далее. Не хочется читать целиком, все и так понятно. Короче, если ты поддерживаешь вакцинацию, чипированный ублюдок и путиноид. Уголовный сленг, помноженный на мракобесие. И таких деятелей в интернете огромное количество. Ради справедливости нужно отметить, что и сторонники вакцинации говорят подчас весьма резко. Подчеркнем, в обществе идет процесс ковидного размежевания. Вместо классовой борьбы в России, как и во многих других странах, теперь идет борьба сторонников вакцинации и антиваксеров.